Девушки, добрый вечер! Женский клуб на даче. Я вам обещала в следующем видео выпустить обзор моей гостиной на даче. Как вы знаете, в предыдущем видео я убирала свою гостиную и сказала, как только уберу, так покажу. Ну, убирать можно до бесконечности. Не все я успела, не везде еще я пыль как следует протерла, но не важно. Вот так как есть. Потому что мне позвонила подруга, завтра мы идем на игру, типа что, где, когда. Посмеяться, повыпивать, вроде бы поотвечать на вопросы, вот именно вроде бы. Давайте начнем вот с этого дивана чудесного. Я обещала вам показать, в чем вообще радость и прикол этого дивана. Сейчас уберу покрывало, пока рассматриваете диван. Мне кажется, вам его хорошо видно, да? Я сейчас гляну, чтобы было видно. Да. Начнем обзор с дивана. Я просто утром уже не успею сделать обзор, поэтому делаю его в 12 ночи. Зайца придется немножечко потеснить. Так, я хотела вам показать, кто не видел предыдущее видео, как разбирается этот диван. Что он очень большой. Такая, знаете, хорошая двуспальная кровать. Вот. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Вот так. Вот. Он, видите, какой большой? То есть здесь такой сексодром получается. Плюс к этому, я сейчас его пока что уберу, задвину. Товарищ Заяц, опять пересядьте. Вот здесь вот ящик для белья. Но кроме этого, этот диван, вот видите, у него такой треугольничек. Сейчас я попытаюсь его достать. Этот треугольничек превращается в стол. Вот. И здесь вполне можно устраивать такое пати на двоих. Вот. Сейчас я поближе покажу. Вот здесь вот есть вот такие хорошие отверстия. Ну, я не знаю, такие выемки. Можно сюда и цветочки поставить. Можно здесь барчик сделать. Ну, то есть он такой диван, прям диван-диван с такими секретами, я бы так сказала. Очень хороший диванчик для двоих. Короче, визави. Надо заиметь визави. Да, я про диван еще хотела сказать, что вот внизу он отделан кожей. Когда, вот видите, это тоже очень здорово, потому что когда моешь шваброй мокрой или тряпкой, как раз не задеваешь вот эту вот обивку. И то, что вот это вот все отделано кожей, это очень практично. Вот это мне очень нравится в этом диване. Вот. Ладно, значит, с диванчиком вам понятно. Я обычно переворачиваю столик этот, не привлекаю внимания. Не привлекаю. Так. Зайца можно было бы вернуть. Да, вот это покрывало это у нас был раньше комплект. Ну вот как кресло, кто видел. Они у меня из другого гарнитура. И уже диван мы выбросили. Раньше был диван. Вот. Мебель у нас здесь вся новая, фактически. Кроме этих двух кресел и вот этого вот. Помните, кто ездил со мной на фабрику? Ну, смотрел. Фабрика Асгард в Дедовске находится. Я смотрела книжные шкафы. Я все хочу здесь вот поменять как раз вот на книжные шкафы, которые стоили по 9 тысяч. Сейчас уже, по-моему, 12,5. Так, что здесь у нас?
Здесь старая тумбочка, доставшаяся в этот шкаф тоже от свекрови. Вот, просто мы еще не поменяли. А вот эта вот бандура, это как раз поорать караоке. Есть тут у меня где-то и микрофон, вот он. Но мы уже давно этого не делали. Вот. И всякие песенки можно попеть, выпить и поорать. Вот здесь у меня диски тоже вот для этого вот. Это у меня, когда я переезжала с квартиры с одной, у меня от Икеи остался вот такой вот такая вот тумбочка, очень удобно. У меня и на работе есть такие. И здесь есть, я покупала, и еще наверху такая же серая. Это у меня здесь спрятана раскладушка с хорошим матрасом. Когда кто-то приезжает, если у нас много народа, то мы вот как раз и укладываем гостей. Как это позовет костей, да, это пела Варум. Вот. А тут, как всегда, руки не доходят из квартиры. У нас какие-то, видите, вот часы лежат. Это все надо повесить по стенам. Вот там даже вот стенка, да, она абсолютно пустая. И вы знаете, я вот сейчас вот видео снимаю, и когда смотрю, думаю, блин, я в каком-то сарае живу. Все-таки стены надо как-то покрасить. Вот когда я смотрела всякие там дачные ответы, дачные вопросы, они как раз вот стены, потолки эти красят. Вот. Но пока что это только мечты. Вот. Но перейдем к самой красоте. Камин. Я его получила в свое время в подарок. Он, конечно, безумное украшение. Я его очень люблю. Видите? У него 3 функции. Он, значит, вот это декоративное, просто для красоты. И когда включаешь, вот просто вот можно смотреть на это, вообще просто балдею. Картина это просто репродукция. Я просто сейчас отвлеклась от камина. Тоже мне досталось от свекрови. Они хотели ее выбросить, а я говорю, нет, это же богато. Кич, короче. Вот. И чем мне нравится этот камин, он прям так, знаете, богато сделан. У него прям такие красивые. Я не знаю только, что видно. Сейчас. Да. Вот это вот сделано деревом. Вот все вот. Это тоже. Это вот такая облицовка, такой искусственный камень. И здесь вот такая вот плиточка облицована. И он на ножках, и внизу даже есть, вот обычно туда дрова кладут. Можно, конечно, купить и положить, но чтобы уже было прям, знаете, полностью вот как камин смотрелся. Но это не просто декоративная вещь, это обогреватель. Если включить, например, другую функцию, он будет гнать теплый воздух. Вот слышите, он так зашумел. И сейчас будет обогревать комнату, что тоже приятно. То есть я его очень люблю. О, уже пошел горячий воздух. Не знаю, почему он не выключается. Я еще с ним, знаете, я практически никогда не отапливаю ничего тут. Вот. Кис-кис заела. Я просто не пойму, что он хочет. Ну, потом разберусь с ним. Пусть он так горит пока. Так, что вот здесь у нас на этой стороне? А, да, кстати, этот диван вот тоже куплен в Дедовске, как раз вот в этом... как его, на мебельной фабрике. А, он сам, видите, отрубился, он просто там разгоняется, сколько-то гонит воздух и не сразу отрубается. Вот, то есть этот куплен в Дедовске,
вот как раз на мебельной этой фабрике Асгард, вот куда я ездила. Я потом там видео, ссылку дам. И стенка тоже, вот, была куплена тоже в этом Асгарде. Что у нас здесь? Здесь вот этот вот шкаф для посуды. Вот, он у нас не до конца заполнен. Здесь какие-то рюмки. Очень я люблю графинчики, вы знаете, для водочки. Я всегда водку переливаю в графины. Вот. Это, по-моему, было куплено где-то чуть ли не в фикс-прайсе. По 50 рублей. А вот этот вот графинчик, он старенький. Он... еще мои родители покупали. Тут еще всякие игрушечки. Юля привезла из дома, когда собирала, мне кажется, эти киндер-сюрпризы. Вот. Телевизор. Потом у нас приемник. Вот это вот антенна. В этом шкафу мы храним белье, но не будем, наверное, трясти. Внизу там книжки есть. Вот. Вот такая вот стеночка. Вот. Я вам забыла еще стул трансформер показать. И вот этот шкаф, это шкаф от прихожей, тоже мы сюда поставили. Я знаете, что пожалела, что я не взяла, кажется, этот шкаф можно было заказать вот с такими же рамками. То есть там вот на этой фабрике можно заказывать гладкие дверцы, а можно вот такие рамки заказывать. И она такая уже смотрится побогаче, очень такая симпатичная. Вот, а этот шкаф, у нас там одежда висит. Вот. В общем, такой шкафчик, который тоже нужен. А это рук мне в свое время подарили. Чтобы я рога имела. Так, вот этот вот стол, я не очень помню, как он трансформируется. Даже вот как-то... вот. Наверное, вот так. Сейчас попробуем. Я просто забыла. Вы знаете, мы как-то это... Ну-ка. Вот. Вот он как делается. Вот. Здесь, значит, во-первых, можно сложить многое что. Может быть, это должен быть бар? Я даже не знаю. Ну вот, и он зато поднимается. И можно вполне пить кофе. Просто шикарно. То есть и он как журнальный, и как большой стол, и смотреть телевизор. В общем, все 33 удовольствия. У камина можно какой-нибудь глинтвейнчик выпить. Вот сейчас уже холодно, можно уже глинтвейн пить. Вот, так что вот такой вот. Он, наверное, с доводчиками. Да, он сейчас спокойно сам так аккуратненько уляжет. Комната настолько большая, что у нас 2 люстры. Вот, это тоже создает, что можно, вот знаете, то с одной стороны выключить. Вот так получается. Например, это включить, и это в зависимости, как кому комфортнее будет от этого. И, конечно, камин. Это чудо из чудес. Ну, собственно говоря, это все. Обогреватель у нас вот такие. Вот на стене висит, да, и плюс камин, и еще один у нас там на окне стоит, когда холодно, мы включаем, но, как правило, это бывает осень, весна. И буду дальше вам делать обзоры, потихоньку обойдем весь дом. Просто я еще не доубирала, завтра с утра мне надо быстро все поубирать, ну, закончить дом, я так считаю. И после этого я поеду на игру и тоже сделаю вам видео. А вот теперь уже точно чао-чао и спокойной ночи. Время, наверное, 12:30. Пишите мне, что хотите узнать. Вот, про дачу я как-нибудь вам расскажу вообще историю своей дачи, как мы ее получили, что у нас тут происходили, какие перипетии, все не так просто. Вот, и как мы ее строили. И думаю, что надо ее все-таки как-то немножечко покрасить.
Вот, смотрите на огонь. Ой, я очень люблю этот камин. Я его получила к дню рождения. От садовника как раз. Вот. Ну а теперь уже все. Спокойной ночи. Кстати, Яшка и Пафик, они спят там, на кухне. Остались там. На съемку уже не пришли. Уже режим цигель-цигель. Ай-лю-лю. Выключаю камин и говорю вам до свидания. Кто это? А? Кто это такой хороший?